О самых заметных событиях этого дня вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Юрий Осипов. Здравствуйте. Вот основные темы выпуска. Настоящий прорыв в области нейрохирургии. Центр экстренной медицинской помощи приобрел новое инновационное высокотехнологичное устройство, позволяющее выполнять сложные хирургические вмешательства. Добыча медицинского кислорода, а также азота для ветеринарных клиник и авиации. В Якутске обновили азотно-кислородную станцию. В Москве запустили Дальневосточный экспресс, брендированный поезд в столичной подземке. Каждый его вагон посвящен регионам самого большого федерального округа страны. Бракосочетание УРУ-АЛГА познакомит посетителей международной выставки форума «Россия» со всеми тонкостями обряда одевания невесты. В рамках выставки состоится бракосочетание по всем традициям народа Саха. Результаты станут известны уже совсем скоро. Финал реалити-шоу «Городские девчата» будет транслироваться в эфире нашего канала уже в это воскресенье. На Дальнем Востоке увеличились объемы производства по ряду отраслей. За 10 лет на территории Дальнего Востока введены в строй сотни новых предприятий. Премьер-министр России Михаил Мишустин отметил, что выросли объемы производства не только в добывающем секторе, но и в целом ряде других отраслей, включая строительство, грузооборот морских портов, агропромышленный комплекс и многие другие. Глава республики Айсан Николаев поручил правительству региона к 2029 году повысить уровень благополучия и усилить поддержку граждан, попавших за черту бедности. Рассмотрены проекты, направленные на борьбу с бедностью и повышение социального благополучия граждан, которые предложили к реализации Министерства и ведомства социального блока. В рамках реализации этих проектов планируют к 2029 году в 2 раза сократить уровень бедности и вывести из-за ее черты не менее 70 тысяч человек. Численность занятого населения за 5 лет должны увеличить до 530 тысяч человек. ЖКХ Якутии завершила завоз топлива в северные и арктические улусы в период навигации этого года. В целом завезено более 350 тысяч тонн топливно-энергетических ресурсов, в том числе 290 тысяч тонн угля, 54 тысячи тонн нефти и 13 тысяч тонн газоконденсатного топлива. Основные сложности в этом году были связаны с доставкой грузов по рекам Янам, Колыма и Индигиркам. Но несмотря на существующие сложности, с задачами, которые правительство республики поставило перед ГУП ЖКХ, удалось справиться вовремя и в полном объеме. В текущий момент нашим отделом проводится работа по подготовке к зимнику предстоящему, и подводятся, соответственно, итоги навигации. Всего в период навигации было привлечено свыше 100 единиц сухогрузного флота и свыше 20 единиц нефтяно-наливного флота. В Центре экстренной медицинской помощи провели операцию с помощью нового инновационного оборудования. Современная технология позволяет врачам-нейрохирургам выполнять операции с применением роботизированного подхода, а также систем нейронавигации и визуализационного контроля. Подробнее об операции, а также о том, при каких диагнозах используют оборудование и какие возможности оно открывает, узнавала Марферина Алексеева. Впервые нейрохирурги Республиканской больницы номер 2 использовали новый микроскоп в ходе операции на головном мозге 60-летней пациентки, которая экстренно была доставлена санрейсом после инсульта. Врачами была диагностирована аневризма средней мозговой артерии. Больная с разрывом аневризмы средней мозговой артерии справа. Сейчас аневризму мы выделили, видим уже аневризму. Если вы посмотрите на монитор, то увидите ее купол. Я вам центровку сделаю на нем. Купол аневризмы, вот. Это левая лобная доля, левая височная доля. Сейчас мы приблизительно приближаемся вот к этому месту, где произошел разрыв. Далее будем выделять аневризму и проведем ее клипирование. Пациентка тяжеленькая, но я думаю, все закончится благополучно, потому что мы уже видим нашу цель. Применение микроскопа значительно облегчает врачам задачу. Многократное увеличение операционного поля позволяет более свободно и точно работать с тканями мозга и кровеносными сосудами. Операция действительно прошла благополучно. Вот сам купол аневризмы, он продолжает кровить. И сейчас мы проводим постоянное клипирование разорвавшейся аневризмы. Накладывается постоянный клипс. После того, как наложили клипс, временную клипсу мы убираем.
Тем самым восстанавливаем кровоснабжение правой лобной, правой теменной доли в данном случае. Видим, что купол аневризмы после клипирования спался и больше не кровоснабжается. У данной пациентки в этом месте больше инсультов не будет. Нейрохирурги Центра экстренной медицинской помощи будут использовать микроскоп для лечения широкого круга пациентов. Оборудование позволит выполнять операции на головном и спинном мозге и свести к минимуму риск повреждения критических областей, прилегающих к патологическим зонам, что делает лечение максимально безопасным. Начали использовать его при операциях на спинном мозге, на позвоночнике непосредственно, при травмах, при разрывах твердой мозговой оболочки для сшивания, потому что структуры очень, скажем так, нежные, тонкие, и с человеческим глазом очень сложно отследить иногда иглу или нить, которая используется, да, микронить для сшивания. Микроскоп в этом очень хорошо помогает. Также при удалении, допустим, грыж диска, межпозвонковых грыж. При этом из плюсов это небольшой доступ, небольшой разрез кожи и максимальное кратное увеличение, что позволяет нам увидеть абсолютно все, что нам необходимо. Отделение нейрохирургии входит в состав регионального сосудистого центра и травмоцентра первого уровня. Ежегодно через отделение проходит более 1000 пациентов. Из них 68% получают лечение с помощью операционного вмешательства. Отделение обеспечивает круглосуточную медицинскую помощь взрослому населению республики в экстренной и плановой формах при заболеваниях и травматических повреждениях черепа и головного мозга, позвоночника, спинного мозга, а также сосудистой патологии. Марферина Алексеева, Семен Семенов, Якутск. В Якутске в здании торгового центра спасатели провели тренировку эвакуации людей. Мероприятие проведено в соответствии с планом по пожарной безопасности торгового комплекса. Как отмечают в МЧС, главная цель подобных тренировок – выработка у персонала объекта и посетителей четких навыков поведения в случае возникновения пожара. Способность быстро принимать верные решения, без ошибок ориентироваться в пространстве, определяя верные направления для выхода из опасной зоны. Противопожарные системы здания сработали в штатном режиме. Эвакуация со стороны администрации и охраны прошла организованно. Большая часть посетителей вышла, персонал 100% вышел. Ну, есть некоторые несознательные посетители, которые, купившие на фудкорте еду, остались сидеть, но все-таки их попросили эвакуироваться. Такие плановые тренировки у нас проходят раз в полгода, согласно противопожарным правилам и регламенту. В Москве запустили Дальневосточный экспресс, брендированный поезд в столичной подземке. Каждый его вагон посвящен регионам самого большого федерального округа страны. И не только. Акция проходит уже в 6-й раз. Какие сюрпризы приготовили организаторы в этом году, узнаем в следующем материале. Вулканы, морские деликатесы, северные просторы. Обновленный Дальневосточный экспресс готовится снова удивлять москвичей и гостей столицы своими красотами и традициями. Уже 6-й год подряд брендированный поезд отправляется бороздить туннели метро. Главная задача акции – сделать Дальний Восток чуточку ближе. Мы хотим рассказать жителям Москвы и гостям о Дальнем Востоке, о людях, о природе, о том, что там происходит сейчас, о том, что строятся предприятия, о том, что сегодня Россия развернулась на Дальний Восток, и мы столкнулись с необходимостью расширять железнодорожные пути, строить новые тоннели. Каждый вагон посвящен сразу 2 регионам. Про Якутию внутри много интересной информации. Можно узнать про строганину, чискана, якутскую лошадь и сэх. Конечно, мы показываем здесь и наши достижения в области туризма, что у нас интересного. Например, Бизонарий, уже больше 250 особей у нас живет, комфортно вполне, устойчиво. И рождаются телята, стадо растет, и мы даже уже начинаем думать о том, что куда дальше, кому подарить еще и где бизон может себя хорошо чувствовать. Дальневосточный экспресс – это не только про туристический потенциал. В вагонах найдется информация и о том, как можно всесторонне развиваться и самосовершенствоваться на Дальнем Востоке. Очень важно, что в этом году появился специальный вагон, направленный на детей, на наше молодое поколение. Мы последовательно делаем Дальний Восток более дружелюбным для молодых. И за последние
5 лет. Стабильно из года в год на Дальний Восток приезжает больше молодых людей в возрасте 20-24 года. Курсировать поезд будет полгода по синей Арбатско-Покровской линии метро. И предполагается, что в такое путешествие по Дальнему Востоку смогут отправиться более 2 миллионов человек. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва. Азотно-кислородную станцию обновили в Якутске. Она предназначена для производства жидкого газообразного кислорода и азота из окружающего воздуха. С помощью нее добывают медицинский кислород, а также азот для ветеринарных клиник и авиации. Станцию обновили по поручению главы республики Айсена Николаева. О том, как работает станция и для чего используется азот, расскажет Даяна Федорова. Открытие обновленной азотно-кислородной станции состоялось в рамках совещания на тему устойчивого развития племенного животноводства. Среди гостей были делегации из федеральных городов и регионов Дальнего Востока. У участников мероприятия была обширная программа. Для них провели экскурсии по банку семени, азотно-кислородной станции и лабораториям, а также их познакомили с принципом работ. Сегодня знаменательное событие не только для Якутии, не только для якутского животноводства, но я считаю, что и для российского животноводства в целом. Все, что здесь сделано, сделано очень здорово. Теперь понятно, что желание, энтузиазм и еще с поддержкой правительства республики вот дают такие прекрасные результаты. Замечательные лаборатории. Приятно то, что в основном работает молодежь. В последний раз старую станцию обновляли еще в 2010 году. Производительная мощность составляла 1000 литров в сутки. У новой станции преимущество широкого спектра и процесса. Сначала компрессор всасывает атмосферный воздух и сжимает его. Далее воздух поступает в технологическое отделение, где очищается и осушается от примесей. В финальном этапе чистейший воздух поступает в блок разделения. Он состоит из 2 колонн. В первой хранится азот, а во второй – жидкий медицинский кислород. Новая станция называется Кудон-120, низкого давления, с воздушным охлаждением. Эта станция является последним словом времени, инновационной, можно сказать. Да? Производительная мощность составляет 4 тонн в сутки жидкого кислорода или жидкого азота. Или одновременно сможет делать 2 тонны жидкого азота и 2 тонны жидкого кислорода. Но в следующем году у нас будет уже увеличение до 150 тонн. Специалисты у нас молодые, все прошли обучение. Выработка жидкого азота является основным компонентом, использующимся при хранении семян для искусственного оплодотворения. Перед отправкой в хозяйство республики активность семени обязательно проверяется. Согласно критериям ГОСТов, в свежеполученном биоматериале должно быть 80% подвижности для успешного оплодотворения. Один бык в среднем производит от 5 до 12 мл. Для проверки изымается миллилитр. Он и показывает конечный результат. Здесь происходит взятие биологического материала у быков-производителей для дальнейшего заморозки по следующей реализации. Более 50 голов. Сементальская порода, холмогорская, якутская. И еще есть помесь, то есть якутский со сементальской породой. Помимо перечисленных пород, в этом году из других регионов привезли новые породы – Галстин и Грейфорд. Буйный бык в среднем весит тонну. На станции искусственного осеменения максимально замораживают около 700 доз. Из этого объема успешно оплодотворяется около 300 коров. То есть на одну голову для успешного осеменения требуется 3 дозы. Вот в таком биохранилище находится 550 литров семени в цистерне. Азотом температура составляет минус 196 градусов. Всего хозяйство содержит 60 голов крупного рогатого скота. Ежегодно реализуется порядка 80 тысяч доз, которые хранятся в жидком азоте. Сегодня в банке семени имеется около 260 тысяч семян якутского скота. Даяна Федорова, Григорий Охлопков, Якутск. Благодаря федеральному проекту «Билет в будущее» у школьников есть возможность подобрать профессию. Проект реализуется с прошлого года. За это время в нем приняли участие более 1700 учащихся с 6 по 11 классы. Они побывали на 21 предприятии и познакомились с работой разных профессий. Попробовали себя в качестве повара, кондитера, швеи и так далее. А сегодня учащиеся Сахаполитехнического лицея запустили беспилотные летательные аппараты на специальном симуляторе. Одновременно в другом зале школьники 33-й школы Якутска узнали, как можно профессионально ставить свет и фотографировать.
Имеется посещение практических мероприятий. Это мультимедийная выставка в историческом парке, где дети знакомятся вообще с рынком труда, да, какой имеется у нас в стране, в целом в республике. Помимо этого, также это вот как раз практические мероприятия, это профориентационные пробы, где участники знакомятся именно на практике с элементами деятельности той или иной профессии, насколько эта профессия заинтересована учащийся, да, либо в будущем подходит ли она ему, да. Помимо этого, также у нас добавляется мероприятие, такое как экскурсии на предприятия промышленные. 6 ноября Нерюнгри отмечает свой день рождения. Столице Южной Якутии исполняется 48 лет. Как пройдет праздник в этом году и какие мероприятия подготовили для жителей и гостей Нерюнгри, расскажем в следующем материале. Ко Дню народного единства и 48-й годовщине города для нерюнгринцев подготовлена обширная культурно-развлекательная программа. Праздничные мероприятия уже стартовали. Традиционно накануне Дня города Музей истории освоения Южной Якутии предлагает своим посетителям тематические выставки, посвященные становлению и развитию города Нерюнгри и Нерюнгринского района. В этом году таких выставок сразу 3, и каждая посвящена своей теме. Фотовыставка «Вехи истории города» наглядно показывает, как был образован город Нерюнгри, и рассказывает о людях, его строивших. Фотовыставка материалов, которые отражают начало истории строительства нашего города. Мы представили 22 предмета, то есть 22 фотографии, которые были переданы нам или художниками города, и фотографами города, или нашим фотографом сфотографированы. То есть 22 экспоната. Еще одна экспозиция называется «Мой Нерюнгри. Точка на глобусе синем». Здесь представлены уникальнейшие экспонаты. Это и исторические документы, и печатная продукция, и фотографии первостроителей, рассказывающие об их трудовых подвигах, а также их личные вещи. Нерюнгринский район является вторым по численности населения районом в Якутии. Район и город постоянно достигают успехов в социально-экономическом и культурном развитии. Этому посвящена 3-я выставка «Награды и подарки к юбилеям города». Здесь мы постарались осветить те предметы, которые были подарены нашему городу. Здесь есть предметы, которые каким-то юбилейным датам дарили даже президент республики, правительство республики, главы улусов. То есть все подарки, которые каким-либо событием или награждался наш город по тем или иным событиям. В этой выставке подарки и награды городу представлено 53 экспоната. Выставки продолжат свою работу до конца месяца, и любой желающий может заново открыть для себя историю родного края. Иван Лазаренко, Захар Головин, Нерюнгри. На международной выставке в форуме «Россия» состоится бракосочетание по всем традициям народа Саха. Бракосочетание УРУ-АЛГХ познакомит зрителей со всеми тонкостями обряда одевания невесты. Все моменты свадьбы продуманы до мелочей и имеют историческую подлинность. К примеру, задействованные в представлении вещи от одеяний до корзин являются репликами экспонатов Музея истории и культуры народов Севера. Регистрация пройдет 12 ноября на площадке ВДНХ в Дни Якутии. Также будет организован концерт с выступлениями труппы театра Лонхо, артистов Государственного театра коренных малочисленных народов Севера, ансамбля народных инструментов Кыл-Саха и многих других. Очень сильно волнуемся, потому что Республика Саха-Якутия стоит первой в числе всех вот этих, и после нас уже начинаются, на следующей неделе будет после нас Республика Бурятия, да, регистрация брака. Поэтому мы открываем вот эту череду интереснейших вот этих церемоний. И вообще вот церемония брака с выездом, как-то вот показывать именно культуру наших республик, это была вообще идея очень новая для нас, никогда такого раньше не было. Сегодня в России отмечают свой профессиональный праздник работники Федеральной службы судебных приставов. Наша съемочная группа в Нерюнгри посетила районное отделение ведомства, чтобы узнать все тонкости и специфику работы этой службы. Кипы судебных решений, а после исполнительные листы ложатся на стол судебного пристава. Что делает судебный пристав в рамках своей ежедневной работы, чтобы должник четко и в срок выполнил установленные судом требования? За 10 месяцев работы в Нерюнгринском районном отделении судебных приставов на принудительном исполнении находилось 102 306 исполнительных производств на общую сумму задолженности более 3,5 миллиардов рублей. Было вынесено порядка 40 тысяч постановлений о возбуждении исполнительных производств на сумму более миллиарда рублей. Окончено было 42 600 исполнительных производств, тоже на общую сумму более миллиарда рублей.
За прошедшие 10 месяцев судебным приставом исполнительного Нюрнбергского отделения было взыскано и перечислено в счет погашения задолженности более 600 миллионов рублей. Главная цель работы судебного пристава – законными методами добиться исполнения судебного решения. 1 ноября сотрудники Управления Федеральной службы судебных приставов отмечают свой профессиональный праздник. И, конечно, в этот день звучат слова поздравлений коллегам. Всех сотрудников службы судебных приставов Нерюнгринского района, коллег Республики Саха-Якутия поздравляем. Работа судебных приставов сложна и многогранна. Перед ними стоят важные задачи по защите прав и законных интересов граждан, организаций. Высокий профессионализм и самоотдача, верность выбранному делу, настойчивость и целеустремленность, повышенное чувство справедливости характеризуют людей этой профессии. Как ни парадоксально, но самый эффективный способ защитить свое имущество и минимизировать ущерб – не скрываться от органов принудительного исполнения. Даже напротив, проявлять инициативу и предлагать собственные варианты исполнения судебного решения. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Нерюнгри. С 1 ноября объявляется конкурс на назначение стипендий главы региона носителям традиционного культурного наследия – олнхосутам, запевалам Асохая, кузнецам и народным мастерам. Размер стипендии составляет 30 тысяч рублей. Стипендии назначаются 7 олнхосутам, 7 запевалам Асохая, 6 кузнецам и 7 народным мастерам за особые заслуги в деле возрождения, сохранения и распространения якутского героического эпоса Олнхо, традиционной культуры, кузнечного дела, активное участие в общественной жизни республики, а также приобщение детей и молодежи к традиционному культурному наследию народов Якутии. Состоялось открытие передвижной фотовыставки народа Якутии в лицах. Она приурочена ко Дню народного единства. Представленные экспонаты покажут всем желающим представителей разных народов, проживающих на территории республики. В съемках приняли участие 50 человек, представив 34 национальности. Сюда входят и все малочисленные народы Якутии. Проект, руководителем которого является Фаридун Хатамов, заместитель председателя Молодежной ассамблеи народов Якутии, смог найти представителей 7 национальностей, которые не указаны во всероссийской переписи населения. Все это можно будет увидеть в Доме дружбы народов с 1 по 16 ноября. Как мы знаем, в Якутии проживают представители 135 народов, поэтому мы хотели показать именно то, что в Якутии проживает большое количество народов. Соответственно, у нас всего подали заявки на участие в фотосъемках 80 человек. Мы охватили 34 народа, но, к сожалению, не получилось 135, но у нас такая цель. Вообще, да, мы хотим проект продолжить, и чтобы запечатлеть именно 135 проектов. И есть еще такая особенность. За время работы над проектом мы выяснили, что среди наших участников было 7 народов, которые даже не были отражены в этих 135. То есть официально можно уже заявить, что народов в Якутии как минимум 142. В воскресенье в эфир нашего канала выйдет финальный выпуск проекта «Городские девчата». Кто же из участниц станет победительницей и кому достанутся призы в номинациях? Чем проект завершится, узнаем очень скоро. А пока завесу тайны финального шоу нам немного приоткроет мой коллега Александр Хавренко. В течение 2 месяцев зрители нашего канала с интересом наблюдали, как 5 городских девчат пытаются выжить в деревне. Проект «Городские девчата» показал высокие рейтинги по просмотрам, и сейчас у всех зрителей один вопрос. Кто же из девочек станет победительницей проекта? Все после 7-го выпуска решили, что победительница уже есть, но главная интрига будет сегодня. Да? То есть сегодня участницы еще раз проголосуют по результатам того, что они увидели, услышали. Они вот проголосуют, и исход будет по итогам вот этого голосования с учетом тех баллов, которые они ранее выставляли друг другу на проекте. По словам участниц, проект «Городские девчата» помог им стать более открытыми, увидеть свои плюсы и минусы и проработать их. Сейчас, когда все испытания позади, они просто наслаждаются моментом и ждут объявления результатов. Я желаю удачи каждой участнице. И это был как эксперимент для нас, для всех. Я пришла встретиться с девочками и приятно провести вечер вот в такой вот обстановке, в красивой, уже не в той, в которой мы были. Это очень приятно, поэтому я сегодня вся
да, накрашенная, уложенная. Зрителей же ждет интересное финальное шоу, на котором и раскроются все секреты и интриги проекта. Смотрите финал «Городских девчат» в воскресенье в 19:00. Александр Хавренко, Григорий Охлопков, Якутск. Фильмы якутян вошли в финал всероссийского конкурса «Дальний Восток. Земля приключений». В финальный этап жюри выбрал 56 лучших видеопроектов, среди них 6 финалистов из Якутии. Они также номинированы на Гран-при, главный приз которого составляет 3 миллиона рублей. В номинации «Водное путешествие» в виде работы наших якутян Николая Находкина, Василия Сивцева, Юлии Покровской. В номинации «Пешее путешествие» представлены видеопроекту якутян Андрея Рукавишникова и Туяры Портнягиной. А в номинации «Зимнее путешествие» вошла работа Дугуйдана Винокурова. Имена победителей назовут 4 ноября в Москве на форуме выставки «Россия на ВДНХ». Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Всего доброго и до свидания.